Тут коммуняки собрались, все паратюги, короче, делают. Ну не знаю, реально, блин, люди, которые в ЛНР в телевизоре мелькают, блядь. Тут что-то собрались, короче. А что там за гуси? Там какая-то табличка какого-то коммуниста, короче. Бля. Мы хотели ее отобрать, но там видишь полисы. Причем, блин, полисы тоже. Бля. А кто придет, скажите, пожалуйста. Берия, Берия. Берия придет, да? А кто воскреснет, вы говорите? А воскреснет Иосиф Виссарионович. А, да, и Жуков Георгий Константинович, Тоже, и маршал да? Василевский. Да. А всех бледей в лагерную пыль стереть. Вот вы ж такие же, вазы пыльно, пыль надо да, вот да, да, да. Личика покажи. Да вон можете мои пункты сфотографировать. Я сфотографировал. Все вонючий. Буховой Идет, порядок, порядок не ведет. Дойди. Деру на мыло. Куда вы Щербицкого? это три основных кита его политики. Репресії проти президентів, сто Марченко. Другий момент російська мова була веднагла сітінно в СССР українська мова стала навична для послана батьків. І третій момент. Три дні діяли не знали, що став до Чорнобиль. Ви розумієте, дозволище, зараз до 1 травня на три дні він приховав чорнобильську трагедію. детьми від деть прапорами вашими. Камуняку на гіляку! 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 А ти гарі, гарі, ще бідці, йо хо

положите. Да. Ну ка, дерево не подождите, парни, парни, дерево не подождите, уберите. Садись, я его не фотку.